А вот и водопад. Мы подходим к нему поближе. Наконец-то мы сюда прибыли. Смотрите, какая красота. Ой, ой, Так, какая. Галя, включай. По этим ступенькам мы сейчас поднимаемся на вершину горы, чтобы посмотреть водопад сверху. Здесь вот он, вот такая голубая, изумрудная, даже сказать, вода. Небольшой водоем. Ну вот сейчас будем подниматься дальше. Я забралась наверх на смотровую площадку. Вот здесь уже Ольга. И вот водопад, откуда берет свое начало, откуда он падает. Это первый водопад, который я вижу в своей жизни. Ура! Это очень красиво. Поверьте просто на слово. Видно, как вот мелкие брызги идут. Он буквально спускается. Но ощущение, конечно, и от высоты, и от гор, и просто от природы, просто волшебное и сказочное. Сейчас будет возможность подняться еще выше. Там есть еще одна смотровая площадка. Так что я пошла дальше наслаждаться природой. Я зашла еще выше. И здесь видим такое вот ущелье. Или как сказать, то что такое пространство между скалами. Вот мы сейчас здесь проходим. Интересно, что там. Ой, какая красота! Выхожу из ущелья и продолжаем путь к истоку водопада. Выше поднимаемся. Фотографироваться уже будем потом, потому что здесь мы, пожалуй, сейчас разместимся пообедать. Завтракали мы в ресторанчике небольшом сельском. Ой, а здесь вот попробуем, кстати, воду. Она чистая-чистая. Небольшой мостик, переход. Продолжаем путешествие. Ой, там еще водопад. Ой, там открывается еще один. Как вы думаете, какие эмоции могут быть, когда видишь вокруг такую красоту? Это просто источник эмоций. Не просто водопад, а источник эмоций. Здесь, в Болгарии, я полюбила горы. Это особое ощущение, удивительное ощущение, когда видишь горы. Вот какую-то неприступность, высоту. Поднимаемся еще выше. Вот шумит водопад. Но я вижу, что это даже еще дальше есть место. Вот я вижу, там ходят туристы. Наверное, есть еще куда выше пройти. Там очень высоко. Так, я пошла. Боже мой, куда же я залезла? Слушайте, такой крутой был подъем, крутая деревянная лестница. И я смотрю, что до сюда, конечно, дошли не все. Ушли вперед только молодые.
если покажу сейчас вам спуск, вот он спуск, ну, не знаю, рискну ли я спуститься. Вот посмотрите, насколько круто. Это просто отвесная деревянная лестница. Но зато дальше идет вот еще дальше, по-видимому, это ущелье, где течет начинается где этот водопад. Вот вижу, потом еще можно на ту сторону перейти. Есть лестница на ту сторону, и по той стороне вот движутся туристы. Вот они туда добрались. Ну вот, но друзья мои повернули назад. Вы смотрите, какая красота. Посмотрите, какая красота. Ну вот мечта моя и сбылась. Я посмотрела водопад, но когда-нибудь, быть может, в своей жизни я увижу и Ниагарский водопад тоже. Но я очень благодарна, путешествуя по Болгарии, что я узнала столько интересного. Я столько почувствовала, получила такое количество эмоций, такое количество впечатлений, ощущений. И вот это не выразить на фото, ни на каких слайдах, ни на каких снимках. Это действительно нужно только ощущать, вот, полностью вдыхая и этот воздух, и наслаждаясь вот этим настоящим мгновением здесь и сейчас, вот то, что сейчас у вас под ногами происходит. Мне только что сказали, что тропинка еще продолжается еще на 1,5 километра. То есть у нас время ограничено, экскурсовод дал, поэтому я возвращаюсь обратно, к сожалению. Но сюда точно надо приезжать на машине свободным ходом и уже наслаждаться природой по полной, сколько хочешь, сколько угодно. Здесь есть что посмотреть и ощутить. А вообще следующая мечта — покупаться в водопаде.